Недавно в нашей эскадрилии беспилотных летательных аппаратов э, случилось выполнение. Добрые волонтеры подарили нам беспилотник. По сути, игрушечный э, DJI Vision. Эта штука рассчитана на съем каких-то клипов, не знаю, там праздников, свадеб и так далее. И так далее. Но в наших суровых прямых условиях нам приходится использовать его для более интересных целей. Например, для разведки. То есть вместо того, чтобы пустить человека куда-нибудь за лесопосадку, которая может быть напичкана растяжками, минами и диверсантами противника, можно поднять вот это маленькое чудо, поднять его метров на 200, облететь зеленку, посмотреть на все через камеру с хорошим разрешением и без, всяких риска, без всякого риска для живого человека вернуться обратно. Летчиком, летчиком, летчиком истребительной авиации, да, летал на истребитель. Тяжело сказать, когда это закончится. Это могу сказать, когда это станет невыгодно никому. По-украински родина это родина, да? родина это семья. Мы, мы семьи защищаем. Lo